В сборке велосипед Forward Apache 27,5-2.0 диск. Все плохо. Совсем все плохо, но велик очень красивый. Матовый цвет. Такой весь он стильный. То есть дизайнеры поработали просто офигенно. Рама от Мериды, как обычно, что у Форвардов, что у Стелсов. Что здесь плохо? Ну, во-первых, матовая краска. Она маркая, на ней остаются следы. То есть смотрится офигенно, но это чисто маркетинговый ход. Втулки на шарах. Сразу при сборке мы их открываем, разбираем. Видите, даже пыльников резиновых нет. Выдавливает смазку. То есть разбираем, добавляем смазки, сразу нормальный, протягиваем нормально. Но пыльников резиновых нет. Вилочка здесь у нас стальная. То есть тонкая перемычка. Прыгать нельзя, будет люфтить. Вот. Ну, в принципе, на этом минусы заканчиваются. Дальше начинается самый бюджетный турней. Он работает. Он работает, он люфтит. Он весь вот такой вот болтающий. Здесь еще трещотка сзади. Соответственно, не кассета. Соответственно, начнете прыгать с бордюров. Начнете съезжать куда-нибудь в ямы. И у вас согнется задняя ось на колесе очень быстро. Была бы кассета на четырех подшипниках, было бы здорово. Дальше традиционно рама у нас, поскольку от Мериды подводочка у нас снизу, под гидравлику стоит механика. Сюда вот будет затекать вся грязища, вся вода, и рубашка, тросик будет ржаветь. Ну и подводка к переключателю снизу, я считаю, что это недостаток, потому что вот там вот всегда внизу грязища, накапливается на тросике, он быстро ржавеет, быстро выходит из строя. А крылья, ну какие-то непонятные, наверное, 26-х колес, как обычно сюда ставят, комплектуют. Руль узковатый. Монетки микрошифт, они работают, ну, ломаются иногда, да, меняем. То есть, в принципе, велосипед, я так считаю, смотрится классно, но своих денег он не стоит совершенно, потому что лучше взять стелс на промах. Я думаю, что, наверное, форварды скоро тоже на промах начнут все выпускать. А пока велик идет на шариковых подшипниках, во втулках и под кассету сзади, этот велик, ну, такое, знаете, очень аккуратно, очень спокойно кататься, никуда не прыгать, иначе быстро сломается заднее колесо.